Всем привет, это снова Макс, канал Рыбалка с нуля. Что, опять на рыбалке, опять на Куришиной. Матч-реванш, как говорится, за последнюю рыбалку. Сегодня опять приехали в Комарово на собаке. Решили мы на собаке приехать. Вот. Дует ветер такой, десяточка, наверное, такая прям четкая. Без остановки, без порывов, просто дует и дует. Поставили палаточку, сейчас снега почти нет, лед. Ну так местами вот припорошило хорошо, поэтому сейчас собираем хоть юбку присыпать. Но народ с палатками присутствует, но в основном, конечно, пешедралом без них. Не знаю, будем выставляться на улице, не в палатке. Вроде тепло, где-то 0-1, ветер тепленький, в принципе, довольно-таки. Просто будем сидеть. Один туда будет смотреть, второй сюда будет смотреть. По 7 удочек выставим. Ну а дальше как пойдет, потому что отчеты, как обычно, печальные вчера были. Но нам деваться некуда, на рыбалку надо. Будем посмотреть, помаши ручкой. Этот, как его, завертыш сломал, пенку потерял, все, рыбалка началась. Нормально, ладно, сейчас расставимся, включимся. Ну что, товарищи, наконец-то я расставился, я не знаю, час минимум, наверное, расставлял удочки. Ну, пока туда-сюда, потихоньку, не спеша. У нас с одной стороны 7 штук стоит от палатки, и с другой, чтобы можно было с дверцей сечь. Ну, пока вроде терпимо, но ветер, ну, под десятку точно. Лунки заметает. Ну, что-то поклевывает, пока расставлялись. Ну, вон клюет. Причем она клюет где-то метров с 2-3. Вот. Онлайн поклевка. Или это нет, это с земли. Снизу. Опа, опа. Сейчас. Да ептель-муптель. Блин, камера в руке мешала. Да что за западло такое, а? Когда не ожидаешь, сожрала. Блин, вот подстава. Камера в руке была. Ладно, будем ловить. Мамка забагрил Куришину. Ну, по крайней мере, народ движ идет. По сравнению с последней рыбалкой даже весело. Рыбка поклевывает. Я думал, из-за ветра. Да что ж тут, из-за ветра, правда, все перепутывается. Так что, народ, мы не отчаиваемся и ловим. Ладно, включимся, пока я тут бороду не намотал. Вот, все. Ветер, конечно, заколебал, просто трындец. Это просто трындец. Включимся. Ну что, товарищи, значит, ветер не дает покоя, конечно, просто уже в ушах свистит настолько. Что-то было какое-то прям затишье. Рыба вся со дна клюет, ну, по классике, то есть. И сейчас реально побегали. Я даже камеру что-то, даже забыл про нее, что включить надо. Начал тут проверять удочки туда-сюда. И начало поклевывать. На блеснилку несколько штук поймал, тоже со дна. Мое, ну правда, это как, в палатке-то нормально. Упущение, у меня там леска что-то 0,16 стоит. А ветрище у меня уже пару таких бород накрутило. Короче, резал, связывал. Надо 0,2 леску на блеснилку ставить, точно. То, что корешки по большому счету насрать. Но, так что, местечко мы в принципе выбрали. Наверное, неплохое, наверное, пока не знаю. Но сейчас вот там минут 10 так. Я даже как вспомнил, как старые добрые времена побегать за удочками. Ну, подергаешь, кстати, блеснилкой. Фигак, она то ли активизируется тут и начинает поклевывать. 10, ну тут почти 11 метров. Конечно, на 5 метрах веселее, потому что все быстро. Чпок, чпок, чпок. Леска не путается, можно сказать. В этом есть огромный плюс. Но, ладно. А то мы тут смотрели, как соседи наши тут бегали. Аж завидно было. Но мы возьмем свое. Включимся. Ну что, товарищи рыболовы, рыбка поклевывает. Ну, сегодня намного веселее, чем в прошлый раз. Прям конкретно веселее. Сейчас вот была у меня поимка. Рыбка стоит у дна.
Ну, то есть, как положено корюшке. Вот. На эхолоте я там блесню. То есть... О, что это? У нас что здесь такое происходит? Блин, хрена не поймешь. Кивки какие были, вот собрал. Тонкая пружина, ни хрена не понятно. Будут пружины есть, у этих балдов нету. Буду, наверное, либо с этих снимать, либо новые делать. Короче, не суть важно. Короче, блесню. Например, вот я ушел за рыбой здесь сюда, ну, с поклевкой. Прихожу, ну, то есть никого в эхолоте нету. Блин, стегнулась. Это какого? Моя штучка-дрючка. О, поклевка, поклевка. Рыба, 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 рыба. Оба. Блин, что, сошла, что ли? Ну, билась до последнего. Не, сидит. Сидит, родимая. Вот. И, короче, только стоит взмахнуть удочкой, сразу появляется рыба в эхолоте. Причем по 2, по 3. То есть рыба сидит, рыба, вернее, стоит. Не очень активная, скажем так. Но мы тут, скажем так, всеми методами. Причем бывает, блеснилкой поиграешь, и вот ближайшая удочка, блин, что там такое, к блеснилке начинает клевать. И такое бывает. Ну, то есть рыбу надо чуть-чуть сейчас дразнить. Тогда она начинает, он, компаньон также. То есть так она не хочет. Буквально стоит передернуть по-простому. И сразу рыбка начинает клевать. Не знаю, сколько поймаем, но за сотку, я думаю, уйдем. Поэтому, ну, я говорю, что это намного веселее, чем когда я поймал 10 штук всего. Вот я сейчас буквально за 3 минуты 2 поймал. Но когда я поймал 500, это просто было... Ладно, ловим ветер, это просто трындец. Нам, кстати, с местом повезло, потому что некоторые уходят, некоторые перемещаются. Мы вообще стоим на месте и никуда не перемещаемся. Чуйка, чуйка. Ладно, включимся. Так, ситуация на рыбалке. Ну, клюет сейчас уже, наверное, часа 3. Уже совсем мало. Причем рыба есть, она стоит вот в дне, скажем так. Потому что вот блеснилку только берешь руки, 2 взмаха и рыба. Причем у меня блесна стоит и чуть выше мормышка, где-то сантиметров 15-20. И бывает 2 полосы, то есть обе. Ну, и за той, что-то там она пытается. Но что-то не жрет. Хрен знает что. Уже обновил все наживки. Вот. Но народ уже потихоньку тут на самом деле сваливает. Но мы еще посидим. Так как, ну, периодически что-то клюет. Но рыба подходит. Я надеюсь, что все-таки сейчас к вечерочке, может, она более активная будет. Остается только надеяться. Но подловили, так ловится. Потому что снимать здесь без конца, это особенно обломно, когда ты сидишь у палатки и надо бежать вот до дальней удочки. Она вот сейчас клевала. Какая веселый старт. Это просто, конечно. Ножки завтра мне скажут спасибо. А я еще не представляю, если бы мы еще пешком сейчас 4 километра фигачили. О, вот это было бы весело. Так что, ладно, еще половим. Еще пободаемся, как говорится. Собрал, я уж даже не помню, говорил, кобылки. Вот у меня были. Подогнали мне ручки. Вот такие кобылки. Тесть подогнал. 3 штуки я собрал на скорую руку. И одна такая прям фирмовая в пакетике была тоже. Но первый раз в жизни ловлю на кобылки. Просто я к ним немножко так отношусь, потому что я ловлю на блесна. И вот это вот расстояние от дна бывает там сантиметры решают. А как здесь надо оборот делать, то есть это там сразу 20 сантов минимум. Ну как-то вот эта вот настройка не очень мне нравится. А кто с грузами ловит, так это вообще трындец.
там вообще не представляю, потому что надо четко положить груз, и чтобы кивок стоял, то есть там вообще миллиметры, грубо говоря. Ну, как-то народ ловит. Ничего. Да, зато легкий, без катушек, без всего взял, отбросил, ничего, им вообще пофиг будет. Вот как-то так. Значит, по собаке. Все заводится прекрасно. Но явно не хватает газа. И я, походу дела, понял, в чем дело. Потому что когда у меня стоит велосипедный курок, скажем, газа, ручка. И мне уже говорили, что вроде как ее не хватает из-за изгиба. Не хватает хода. То есть я вот так со всей силы нажимаю, вроде как даже она шустрее. Я, короче, буду переставлять с ручки штатной. Или закажу бурановскую с подогревом. Вообще будет песня. То есть у меня подогрев ручек будет и подогрев курка. Вот это будет вообще огонь. Наверное, так и сделал. Ну, косарь стоит, ну а что делать? Зато будет полный фарш. А так, кстати, стекло бомба. Просто бомба. Сейчас, пока не клюет, можно это поделиться своими впечатлениями. Стекло бомбическое. Я сегодня ехал, вообще кайф. Ветрище был. Вот этот навигатор. Все вообще, как снегоход. В эти муфты одел, за стекло спрятался и все. Че, клюет? Это нормально? Нормально. Ну ладно, будем ловить дальше. Так, ну, небольшое включение. На эхолоте постоянно рыба подходит. Я тут уже окуневым стилем начал ловить. И попался окунь. То есть на подъеме, по классике, с кадешкой. Небольшой окуш попался. Я думаю, может, он там рыбу шугает нашу. Да сейчас я тебя отпущу, дебил. Ушастый. Такой пиписня. Газуй давай. По низу рыба, причем сколько, 11 метров здесь. Это офигеть. И вот она нам рыбалку портит, наверное. Я надеюсь, что нет, конечно. Что это залетный товарищ. А я думаю, нифига, корешка здоровая. Вот сейчас блесенка опустится, я покажу на практике. На эхолоте практика. Как это сейчас. Блесна не очень тяжелая. Вот смотрите, смотрите. Так, что у нас произошло? Лед. Что тут такое? Да что такое? Вот. Появилась мормышечка. Да что такое-то? О, все. Оп. И вот буквально вот две моих. И вот сразу рыба. Вот она желтенькая, жирненькая. Сразу, моментально. И в дно. Что-то она не ходит. То ли ее окунь шугает. Просто вот буквально один взмах. И все, и рыба сразу в эхолоте. Вот как-то так. Короче, боремся тут. Взял свой самодельный эту Франкенштейна с кивочком, потому что без кивка вообще не. Поклевки очень нежные бывают, вверх поднимает. Короче, без кивка на корь, на такой глубине, с такой леской вообще делать нечего. Ладно, ловим, включимся. Смотрите, как торпеда сверху вниз кто-то плывет, причем так не кисло идет. Все, куда-то убежал в сторону. Рыба постоянно, но не жрет. Не жрет. Я не знаю, что им надо. Видите, сразу чух, вон оранжевая линия. Вот эта рыба. Стоит и не жрет. Стоячки вообще молчат, что с одной стороны, что с другой. Ладно, включимся. Народ, у меня дежавю с прошлой рыбалкой. Окуня я поймал, и тут пришел ёрш.
Вот такой вот ёршик небольшой. Но я его отпущу, точно резать не буду. Бессмысленно. Так что опять 3 вида рыб. Ладно, ловим дальше. Ну что, наш мега улов. Небольшая кучка рыбы. Ну-ка, отойди. Убери руки, дай-ка я сниму. Вот так вот. Сейчас считаем, посмотрим. Весов, к сожалению, нет. Да, пока мы насчитали 71 штуку. Что-то столько бегали, оказалось, что казалось очень много. А по факту, ну, она такая, размерчик более-менее приличный, скажем так. Были вообще гвоздики, иногда 70 штук там будет с 2 кулака. Ну ладно, сейчас попробуем еще чуть-чуть повыцеганить, но что-то я очень сомневаюсь. Все уже домой свалили. Так что, да, рыба в последнее время не очень отзывается на клев. Включимся? Ну что, товарищи, начинает смеркаться уже. Я решил поменять точку, где я блесню, потому что там даже уже рыбы не появлялась в эхолоте. Перешел в другую сторону своей батареи удилочной. Вон, здесь хоть рыба. И рыба есть, короче, но не ест. И что с ней делать, непонятно. Уже как я только приманку ей не под... То есть рыба четко, вот все, она бегает, она, блин, за двумя, за мормышкой, за блесной. Вот. И нифига, ни в какую. Ни в какую. Какими только способами. Да. Сейчас посмотрим давление, мне даже интересно. Но вообще уже должно быть нормально. Сколько можно. Мы на своих часиках посмотрим, что нам надавило. А то что-то уже народ как-то печальный домой давно ушел. Чего, блин, 771. Это старый что какой-то. Ну, если... Нет, последние 6 часов. 770 опять давление. Хотя должно опускаться конкретно. Так, это у меня зум стоит. Посмотрим, где-то может рыбка есть. Вот сверху что-то ползает. Сейчас попробуем поднять свою снасть и посмотреть. Хотя, блин, вот там снизу вот только начинаешь шевеление какое-то, сразу рыба там чук. Рыба, она ползает там вообще без проблем. А может сверху она более активна сейчас. Вот моя. Франкенштейн идет за тобой. Франкенштейн. Поверху попробуем что-нибудь пошугать там кого-нибудь. Вот здесь вот, допустим. О, клюет, блин. Зараза. Ну как так-то, а? Засмотрелся в эхолот. Ой, ладно, короче. Отвлекаюсь, когда на камеру, на то, на все. Все поклевки просираю. Ладно, включимся. Так, ну все, товарищи. Заканчиваем мы свою рыбалку. Уже почти 5:30. Уже темнеет. А уж темнеет очень быстро. Еще удалось выловить 4 штучки мне. Пару поклевок я профунькал. Даже, наверное, 3. Рыба есть. Постоянные подходы. То есть вообще без проблем. Только опускаешь блесенку с мормышкой. Все, она там вокруг крутится. Но что-то вот не хочет, и все. Мы уже последние тут. Короче, в итоге 75 штук. Но все равно лучше так, чем никак, как говорится. Потому. Дальше больше. Тут народ по 200 ловит. Блин, ну, как обычно, вчера и завтра. Ладно, у нас все еще впереди. Ну как относительно, у нас остался что, февраль. И
Если погода позволит, еще какую-то часть марта. Так что еще половим. Все. Вон рыбка. Смотри, пошла. О. Я вот просто у нее там перед носом кидаю. А ей пофигу. Просто пофигу. Так что вот такие тут дела. Но к весне корюшка всегда более активно. Клювает получше. Так что с практиком мне очень нравится ловить. Просто безумно. Блин, я не знаю, как раньше без этого. Ну, обходились, сейчас обходится народ. Но, блин, это вообще день и ночь. Это все равно, что вот как с шуруповертом. Или добур под шуруповерт. С шуруповертом, вернее. Это вообще тоже песня. Так что, ну, все-таки 21 век на дворе. Ладно, все. Собираемся мы и домой. Всем удачи, пока.